Всем привет! Сегодня мы начинаем охоту на рябчика. Приехал к папе в гости. Находимся мы сейчас на трассе М8, недалеко от Верховажья. И собрались за рябчиком на охоту. Попробую сегодня себя только в роли оператора. Ружья с собой не взял, потому что надо делать что-то одно. Ну а что из этого получится, посмотрим дальше. Вперед! Сегодня у нас охота будет такая не ходовая, а с большими остановками. Так как мы знаем, где рябчик обитает, папа тут постоянно охотится. Вот, поэтому, уже зная, где могут быть рябчики, мы, подходя к этому месту, где-нибудь сядем, посидим и будем ждать. Прежний. Лет 30 назад. Трель получилась. Посидели. Тут посвистели минут 10-15. Никто не летит, не свистит. И вот мне часто звонят, спрашивают, задают вопросы. Вот почему рябчик не летит, что делать, не свистит. Вот вам яркий пример сидит. Сколько? Целый месяц, да, рябчика не мог стрельнуть? О, почти каждый день в лес ходит и в течение месяца не мог рябчика стрельнуть. А кто-то пишет отчеты, там по 4, по 6 штук в день стреляет и уже там за 6 десятков перевалил. Вот. И как тут разобраться, почему он не летит и не свистит? Вот я так не знаю. Ко мне тоже в последнее время мало летает и редко. Вот. В этом году, говорит, одни курочки летят. Сколько? 4-5. Вот, 4-5 курочек стрельнул. Хотя курочки достаточно редко прилетают на манок. Пойдем дальше. Идем. Далеко. Вот сидит. Тихо сидит. Все, улетел вон он. Снимай. Я на охоте сейчас не могу говорить. Будешь стрелять? Так я еще не стрелял ни разу. Звонит приятель Вити Беляева с Питера. Звонок, друг Леша кричит: папа, рябчик прилетел. Рябчик прилетел. Я говорю, знаете, как стрелял? Вот так вот. По-македонски. Вот так, друзья. Манки делают свое волшебное дело. Даже когда звонят друзья, инстаграмщики. С полем, сынок. Вот вам его вопрос.
Долго ли надо сидеть и манить? Вот так получилось. Ну, да у нас все живой. Только собрались уходить. Да. А рябчик раз смотрю и прилетел. Очень красиво лежит. Попозировал, перелетел несколько раз. Сынок, посмотри, как красиво лежит. Сел прямо над головой. Прямо картинка. Сел прямо над головой и не сразу, но был добыт. Перелетел немножко. Вот так бывает. Надо обязательно ждать. Я уже не раз говорил. Чуть-чуть дольше, чем вам хочется. Он даже навалил. Навалил. Вот, надо рябчика обязательно ждать. Да не только рябчика, а вообще любую дичь. Чуть-чуть дольше, чем вам хочется. Вот посидели вы 10-15 минут, ну вроде все, надо идти. Посидите еще чуть-чуть. Мы вот только собрались, только шевельнулись. Раз, прилетел. Нас, естественно, заметил. Перелетел подальше. Начали манить. Раз перелетел, два перелетел. Вот сел прямо над головой, но, видимо, не видно было. Запетелюкал нас, увидел. Он было видно между толстыми сучками. Вот. Короче, плохо было видно. Запетелюкал и перелетел на соседнее дерево. Ну, тут уже Папа лежа. практически лежа пришлось стрелять. Так что с поля первый трофей есть. Веру надо, иди. Хотя в этом году я 2 раза у меня убила Вера. Один раз зелененький мочканул, он так прошел рябчик 15 метров сидел. Правильно, так. Один раз у меня было 2 нуля. Долго-долго я таскал картины. Патрон черный. Потом на Куловской дороге с Колей ушли. Глухарь летел, сел далеко так. Я иду, подкрадываюсь, зарядил. Ну, вот как до той елки метров, 65. Я так, он... А глухарь тряпкой хрящ, я нифига, выстрел там, блядь, вообще не слышно было. Патрон не выкинул. Вот. Че, блядь, так, с такого расстояния плюнул и попал. Вот видите, рябчик еще не отзывался ни разу, а прилетел. Это нормальное явление. Очень часто рябчик прилетает молча, приходит молча. Поэтому надо обязательно смотреть на землю, слушать, как перелетает. Это все слышно. И всегда ждать и вести себя так, как будто... Не как будто, а рябчик здесь есть. Рябчик есть везде. То есть и себя вести нужно соответствующе. Ждать, когда он прилетит, и до последнего слушать. Продают из магазина. Возможно. Димка посчитал. У него на фотографии розовые. Они как бы несъедобные. Они, наверное, разных видов Они бывают. ядовитые, а эти-то вот, скорее всего, съедобные. Месяц назад управление был целый рябчик. И сейчас видите, что с ним сделали. Раздербанили как. Может, медведь какой-нибудь? Не-не-не, это 100% рябчик. Я видел, как порхается. Медведь он разроет так, что можно даже, он бывает и ложится на муравейник, на большой, когда берлогу не находит, он делает, ложится, просто разгребает, ложится и вот заносит снегом, он зимует. Для понимания рябчика очень важно правильно расположиться. Нужно садиться так, чтобы не тебе было удобно видеть, а чтобы, вот, представь себе на месте рябчика, куда бы ты безопасно пошел. Если кругом светло, он не пойдет. Вот когда хвойный лес перемешивается с березками, источником питания рябчика, вот в такой момент, вот тут тогда становится, ему есть куда и сесть, густые елки. В общем, он такие места любит, обожает. А вот там болото начинается. Край болота — это излюбленное место обитания рябчиков.
показалось, что рябчик перелетел. Потом слышу, дятел стучит, тут стучит. Ну, думаю, наверное, дятел. Потом слышу, запетелюкал. Похоже, где-то слетел на землю или перелетел с земли на землю. Прибежал, нас увидел и уже, скорее всего, свалил. Поэтому вот в таком открытом лесу, где хорошо видно подлесок, обязательно нужно. На землю нужно обязательно смотреть. Рябчик молча может прийти, посмотреть и уйти. А вы будете думать, что птицы здесь нет. Вот как первый рябчик. Ни одного отсвиста не было. Прилетел. Хорошо вовремя заметили. Они заметили бы, так бы и ушли ни с чем. Поэтому обязательно нужно слушать. Слышать. Потому что далеко не каждый охотник может услышать, как рябчик петелюкает, подает сигнал тревоги, как перелетает, спархивает. Обязательно эти звуки нужно уметь различать среди общего фона леса. Дятел сегодня активный. Рябчик должен быть. Он сразу 4 штуки взлетело. Вот у каждого свои привычки, предпочтения. Я когда на рябчика охочусь, я все время подхожу к месту потихонечку. Сяду, подожду какое-то время, начинаю свистеть. Папа вот подходит, сразу же свистит. Идет, свистит, останавливается. То есть тут каждый ищет свои какие-то моменты, нюансы. Все охотятся по-разному. У каждого своя охота на рябчика. У меня своя, у него своя, у вас может быть своя. Поэтому не надо там кому-то подражать или под кого-то подстраиваться. Каждому нужно свою охоту искать. Свои какие-то фишечки находить. По-своему манить. Рябчик — это вообще лучший учитель. Вот куда нужно на следующий год за малиной. Какой малинник, шикарник. Шикарный малинник в этом году. На следующий год тут очень много ягоды будет. Куда ни посмотришь, все кругом. Малина, малина, малина. А вот малинники на таких вырубах очень хорошо растут. Не каждый год, через год. В этот год, получается, вот наросло этих веток. В следующем году ягоды уже будут. Я не медвежатник, на медведя не охочусь. Но те, кто охотится, говорят, что вот этот мох, медведь перед тем, как в берлогу лечь, он забивает себе полностью кишечник. Вот. Хотя он, папа говорит, прочищает после спячки этим мхом. Но я думаю, что этот мох, просто вот эти все бактерии, которые там, процесс брожения, он просто приостанавливает. Так вот медведь впадает в спячку и много месяцев без еды. Это чтобы не было никаких процессов гниения, там брожения, чтобы их минимизировать. Вот такого мха у нас очень много. Обычный мох. К этому моменту мы уже 2 или 3 раза сменили место. Свистели, ждали, но птица абсолютно никак не проявляла свою активность. Давай пойдем. Вспоминается история. 72 год. Олимпийские игры Саппоро, зимние. Лыжник Вячеслав Веденин во время соревнований уже был старт на эстафете. Перед его этапом повалил густой сырой снег. И он прямо на стартовой площадке перематывает лыжи. Корреспонденты японские его окружили, что типа, вы что думаете, что это поможет вам, что ли? Вот он им сказал какое-то волшебное слово. На завтра, значит, было опубликовано интервью японских корреспондентов. Вячеслав Веденин мастерским рывком выиграл последний этап. Победили советские спортсмены. Он сказал волшебное слово «дахусим». Так что, Леша, дахусим. Пошли дальше. Мы сейчас повернем. Да.
когда по ней ходил, тоже уже снегопад такой шел, сырой снег. Так я спугивал, да и наманил, да и там еще промазал. Ну, правда, было на какой-то елке. На березу сел, на чистовую. Я прямо на чурку до среди дороги вот такой сел, стал свистеть, он прилетел на березу. У меня был этот спортинг, она была пятерочкой, а спортинг стрельнул, он улетел. Точка поворота маршрута. Прошли от трассы. Километра, наверное, 1,5-2. Сейчас поворачиваем, и там есть параллельная дорога. Пойдем потом обратно. Так что можно сказать, что первую треть маршрута мы уже прошли. Очередное место, где сидим, ждем рябчика. Уже, наверное, 4-е или 5-е по счету. Издалека смотрю, дятел прилетел, шишку на дерево и долбит. Прошло время, вторую прилетел. Сейчас и пошли. Третью шишку. Нас увидел, кинул. Подхожу, тут этих шишек накидано. Целая куча. Кормовая у нее тут, столовая. Что-то сегодня рябчик вообще супер неактивный. Прошли уже столько характерных мест. Вот уже 5-е место сменили. Сейчас вот здесь вот тоже очень хорошее место. Не отзывается. Ну, значит, молчуны сегодня, день тишины. Но и в такие дни тоже надо ждать. Он все равно прилетит. Вот первый же молча прилетел. Мы еще даже одного свиста сегодня не слышали. Поэтому ждем до конца. Сколько у тебя лет ружье? С 88-го года. Часто ломается, нет? За все время. Чтоб стало, вот ломился кончик. А, я помню, ты очередями тогда. Да, на Холском. Да нет, дядя. Ну и вот у цевья бабушечка. Так все. Справно работает. Тут при должном уходе ружье шикарное. С веревкой тоже, да, удобно? Веревка очень удобно. Спасибо покойному Сашке Русину. Научил. Обалдеть. Это нахрен все погоны, пусть засунуть себе в гудок, как и блямбы сюда. Вообще нонсенс полнейший. Еще бы сюда, сука, навешали. Еще лучше патронную, как матросы раньше, пулеметными лентами поясали и ходили по лесу. Сейчас ягоды можно найти. Устущие, надо посвистеть тут. Давай. Вот одно из самых характерных мест для рябчика. Выруб не так далеко, метров 100 вон, видно. Ручеек вот течет. Черничник. Здесь он брусники сколько. Березнячок, ольшанник, все есть. И рябчик-то есть. Но он сегодня не активен. Не, вы такие умные. Да, тут, похоже, уже кто-то охотился на рябчика-то. Посидел кто-то уже. Посидел кто-то нашего рябчика уже. Вот выбор места, где надо садиться на рябчика. По крайней мере, у меня кардинально изменился за последнее время. Вот раньше, как и папа, я бы в это место обязательно пошел и сел. Тебя видно плохо, тебе видно хорошо. И все. Но сейчас я бы пошел куда-нибудь вот сюда. Причину я скажу. Здесь лучше снимать на камеру. Все вокруг видно. Березки, если куда сядет. Но и меня хорошо видно. А так вон он сел там. Его и не видно. И все хорошо. Его не видно. И рябчик туда скорее прилетит. Ему, правда, тоже плохо видно. Но для выстрела это не важно. Увидел там
силуэт или где он там шевельнулся, где сел, стреляй и готов. Вот так вот тут, обсвистывая характерное обитание места рябчика, мы продвигаемся по маршруту. Вероятность того, что прилетит, всегда есть. Ну и всегда есть вероятность того, что не прилетит. Кабан. Говно. А, говно. Ага, кстати, говно. Рябчик. Это очень хорошо. Я вот тут и говорите стрелял. Вот, пожалуйста, свежий помет рябчика. Дымящийся. Еще дымится, да. Значит, сейчас сядем, поманим. Только хотел сказать, что это все характернейшие места для рябчика. Его тут не может просто не быть. Он есть везде. И вот, пожалуйста, доказательства. Еще теплое. Гуано желтой курицы. Поэтому сейчас мы понастойчивее сядем и поманим. О, в самые елки залез. Тоже пойду залезу. Заснять там точно ничего не получится. Но, может быть, хотя бы результат получится. Че, решил в самые елки залезть? Сюда лучше. Сюда охотнее полетит. Вот в таких местах, где много листвы нападало, рябчика очень хорошо слышно, как он подходит. Есть такой небольшой период, когда листва опадет, но еще снег не выпал. Вот когда он пешком подходит, его очень хорошо слышно. Так что обязательно надо внимательно слушать, не болтать и смотреть на землю. Понимая, что птица где-то рядом, мы сидели, манили и ждали. Рябчик прилетел откуда-то со стороны и сел сзади нас, но так, что мы его не увидели. Поэтому мы просто стали манить, ждать, но все наши попытки были безрезультатны. Птица сидела, изредка отзывалась, но не летела. Всю нашу музыкальную дуэль я показывать не буду и вырежу этот большой кусок. Но наш с ним поединок длился, наверное, минут 15, даже 20. Не знаю, почему он к нам не прилетел. Возможно, когда он к нам подлетал, нас заметил и поэтому уже настороженно сидел и не полетел к нам. Ну, короче, ждали мы, ждали его, я уже не вытерпел, стал подходить к нему, думаю, может, увижу его, но рябчик, конечно же, сразу улетел. Ну, потом еще и собака гончая прилетела, прибежала точнее, повеселила нас тут, повыла, и мы, довольные, пошли дальше пить чай. Улетел этот рябчик. Вот в таком случае, когда прилетел, например, и не стреляно улетел куда-то в сторону. Сейчас улетел отсвистываться. Если вот у вас есть цель и задача именно этого рябчика добыть, можно к этому рябчику попробовать с другой стороны подойти, куда он улетел. То есть получается идея такая, мы его тут напугали, он туда улетел, а вы с другой стороны подходите, 2 раза бывает свистнет, он тебе сразу же прилетает. Мы, наверное, сейчас делать так не будем. Дальше пойдем. Тут он еще гончак сейчас пробежал. Охотника сейчас наверняка встретим. Поэтому дальше пойдем. Да, тут собака кончика прибежала. Да, этот профессор оказался.
Хотя, скорее всего, молодой больно высоковато пищит, да? Нет, нормально. Нормально, да? О, услышала нас собака. Мимо пробегала, не заметила сначала. Сейчас, видимо, услышала, залаяла. Потом дальше пойдем. А то с ней сейчас хрен не рябчики. Иди давай, иди сюда, иди давай. Ну иди, Иди иди. давай, иди, найда. Да какая найда, вон там Леший. Леший какой-то. Иди давай, ну. Иди давай. Ну иди, не бойся, иди давай. ногой не подхожу. Тихо. Иди давай, иди, Съерошенный. иди давай, поснимай ее. Так снимай. Иди сюда, иди давай. Ну иди, не Иди бойся, давай. иди, не бойся, не бойся, Иди не давай, бойся. иди, моя-то радость. Иди давай, ну. Это была большая охота Маугли. Да. Иди давай, ну. Молодец. Потерялся, бедолага. Бедолага. Ну, иди давай. Нету тут зайчиков. Здоровый кобелька. Все, пойдем дальше. Настало время костра, поэтому сейчас разжигаем костерочек. О, столешник готовит стол для трапезы. Из козьего копытца. Я представляю, сейчас какая истерика у Славика нового была бы. Если он из ручьев-то не пьет. Носит флягу с водой из колодца. Не представляю, сколько озера чайки срут. Я вот представляю, сколько червей сдохло в твоем колодце. До мышей. До лягушек разложило. У некоторых мальчиков природа положена. Так вот размахать уткой. Смотри. Эй, блядь. Да не один раз так. Второй раз с Катей. Когда на собаке первого зайца погнали. Ладно, с ураном. Я заколол эту утку на завтра нашел, она уже протухла. Отошли от костра. Буквально 100 метров. Идем болтаем. Рябчик через дорогу перелетает. Вот сейчас в лесок зашли, попробуем высвистить. Тогда на курочкой свистеть. Отозвалась курочка. Сейчас попробуем высвистить. Некоторые, конечно, говорят, что если манить самцом, курочка может прилететь. Лично у меня ни разу такого случая не было. Курочка летит только на курочку. Поэтому будем самочкой манить. Попробуем высвистить. Свалил. Сел рябок на альшинку. Но вот здесь еще сейчас один подлетал. Курочка, скорее всего, которая тут отзывалась. Посидим, посвистим. Как минимум 2 рябчика. Вот отзывалась курочка, перелетела сейчас поближе к нам. И петушок издалека прилетел. Но меня срисовал, свалил.
Быстрее, побежал, побежал. Валит, вон, бегом, бегом убегает. Да вон, влево, вот он, вот он. Бегом, бегом, беги. Да нафига, догоняй. Экшен, экшен. Валит, валит. Догнал. Два раза. Упал два раза. Вот таким трудом мы на Шабаносе. Три штуки сразу прилетело. Один вообще где-то над головой сел в елке. Не видно было. Ну вот этот у нас вообще даже ни разу не отозвался. Издалека прилетел. Ну все, не мучай его, добей. Вот. Издалека прилетел. Тут курочка отзывалась. Курочка перелетела разок. И тишина. С той стороны, где костер жгли, один прилетел, вообще сел где-то на елку. Аж ветки посыпались. Не видно было. Тут один вылетает. Вот он сидит легко. Папа не видит. Мне можно было стрелять. Нас увидел, свалил. И этот откуда-то из-за дороги прилетел. Сел, перелетел, потом обратно. Ну, короче, далековато было, но мякнул. Он уже селфи делает. Как капелька крови с носа капает. Так что у нас уже два рябчика. Вот, рябчики совсем плохо отзывались. Самец, по-моему, ни разу не отозвался. Просто перелетал. Самочка один раз курнула у нас. Традиционный патрон на веточку. Вот. Патрон Вера. Он, правда, Вега называется. Папа вообще прочитал как Вера. Теперь этот у нас Вера. И шоткам у него не шоткам, а камшот назвал его. Вот. Поэтому у нас... Все, о чем папа думает, так у него все происходит. Да. Поэтому у нас камера камшот называется, патроны Вера. Ну, Вера так Вера. Вера камшотом. Да. Вот. Если бы не было Веры, не было и камшота. 3, получается, у нас рябчика прилетела, курочка и 2 петушка. Вот. Это только мы видели, которых 30. Да, только мы которых видели. Один через дорогу перелетел, возможно, 4-й, а может быть и курочка какая-то из них. Поэтому не зря я сюда повел. Да, тебя. вот буквально 100 метров от того места, где мы костер жгли. Скорее всего, они у нас у костра и были. Да, так вот, со стороны костра сейчас один-то подлетел, где-то вот над головой сел, но мы не видели, сидим в одну сторону, смотрим, где-то над головой сел, а тут еще один прилетел. Ну вот, молчуны получается. Просто разговаривали, такой дела не полетели. Да. Там они и были. Так что день такой, вот птица не свистит. А вот тут я летал. Да я видел, как ты вперед полетел. Два рябчика уже есть, оба молчуна. Так что обязательно надо свистеть, манить, ждать, слушать, и рябчики прилетят. 2-0. Второй рябок у нас. Бегунок. Бегунок, да. Подрапал он хорошо. Ну, мастерски ты его подманил. Манки чемпион, все лучше с нами. Ну вот и закончилась наша сегодняшняя охота. Сейчас уже время 4 час, 1 ноября сегодня. Вот. Сказать, что плохая охота, не сказать. У нас есть 2 трофея. В принципе, охота состоялась. Рябчик не свистел, но такое бывает. Даже очень часто бывает. Поэтому что с этим поделаешь? Ничего не поделаешь. Как это не свистел? Свистел. Ну, не так, как хотелось бы. Что ты свистнул, он отозвался, ты свистнул, отозвался. Так только в сказке бывает. Про белого бычка. Вот. Ну, что, я хотел у тебя вот спросить, что вот для тебя такое охота на рябчика вообще? Как ты к этому пришел? Ну, как пришел-то ладно. Вообще, что такое охота на рябчика? Для меня в нынешнее время охота на рябчика – это смысл жизни, это радость, это счастье, это цель. Живя на охоте,
я живу полноценной жизнью. У меня уходят, Бог знает куда, все невзгоды и печали, дурные мысли всякие нехорошие, коих у любого человека полно. Я на охоте живу, настоящий. И как говорил один мой приятель, очень крутой охотник, невероятно крутой, Дима Шестаков, я вот мечтаю, говорит, умереть у костра в лесу, когда время придет. Поэтому его друзья уже не стали потом брать на охоту, боялись, что где-нибудь умрет далеко, там амнистит и прочее. А он мечтал. Так вот, я хоть, может быть, и рано начинаю об этом говорить, но желательно бы, как настоящему охотнику, умереть где-то у костра. Ну, конечно, прожив хорошую, яркую жизнь. Вот. А так охота для меня это образ бытия. Что наша жизнь игра, а для меня охота это жизнь. Добыча желанная всегда, тем более вот сегодня с сыном, это у меня, наверное, одни из самых лучших моментов в жизни. К тому же сегодня, ребята, я охотился с камшотом. Вот знаете, что такое? Это камшот, бляха-муха. Это невероятная штука. Я сегодня за рябчиком раненым набегался, нападался. В общем, был настоящий эротический триллер. Вот что для меня охота. Жизнь. Спасибо, сынок, тебе за этот день шикарный, за эти налеты рябчиковые. Тебе спасибо за компанию. Не зря приехал. Удалось добыть трофей. Не то я все хожу впустую. Так что спасибо. Подожди, рукавицу сниму. Так не гоже. Спасибо и тебе. Тебе спасибо, сынок. За охоту, за компанию, за костер. Погуляли, посвистели, Поговорили, посидели, пообщались, померзли. померзли. Я Ну так, уже околел не сильно намерзли-то. Ну не сильно, руки так. Я так воспользуюсь своей супер жилеткой и наконец-то включу подогрев. Да, включи. Рябчики еще могут и прилететь, кстати. Они вот любят на такие разговорчики прилетать. Поболтаешь, поболтаешь. Раз И два. и два. Вот так вот бывает, замерзнешь. Раз, включил, и все. И сразу же все невзгоды и печали. А я когда замерзаю, я газу как включу И домой. по дороге. Приходишь весь в мыле. А, до машины-то, да? Тоже хорошо. Но, кстати, последнее время, когда у меня появилась машина с подогревом сидений, я очень часто пользуюсь. Дело в том, что я по утрам хожу нырять в нашу речку Вагу. День за дня все холоднее и холоднее. Поэтому езжу практически в одних трусиках. Редко когда одеваюсь, да вообще никогда не одеваюсь. И в холодный автомобиль садиться как-то некомфортно. Несмотря на то, что я как бы стараюсь холоду относиться нормально. А когда сиденье включишь, это да, это понимаешь, что не зря ты заплатил 565 тысяч, чтобы иметь сиденье под подогревом. Да, кстати, у нас сегодня утром началось с купания. Приехали на речку. Я не сказал, что холодно, но минус 2 показывало. А у меня вдруг раздался во время самой охоты звонок незнакомого человека. Виктор, вот понимаете, я друг вашего знакомого Виктора Беляева, я увидел ваш телефон в Инстаграм и решил позвонить. Вы что, на самом деле купаетесь каждый день? Это что, реально? Или это вот снимки когда-то давно сделаны? Я говорю, так давно, каждый день, конечно же, это же видно по опавшей листве, видно по изменившейся внешнем виде моем, то с бородой, а то без бороды, то с волосами, то без волос. Кстати, и трусы каждый день разные, у меня их несколько штук. Как ни странно, есть люди всю жизнь одни проносят, а большинство-то голышом ходят. Вот. Ну, я стараюсь менять. Хотя бы раз в месяц меняю. Тебе позвонили, и рябчик прилетел. Да, кстати, позвонили. А Леша говорит, папа, рябчик. Я говорю, эй, слушай, чувак. А я сбросил, он перезвонил. Я говорю, иди нахрен, парень. У меня тут рябчик прилетел. Ой, ладно, sorry, я говорю, I am rotable you. В общем, все шикарно. Это к теме, что рябчик прилетает на разговоры. Вон он по телефону болтает. Особенно из Петербурга. Ага. Мы уже все собрались, пошли. Я смотрю, рябчик на нас летит, сел и давай позировать. Ходит, выхаживает такой. Потом отлетел, Отлетел, сел надо мной. Я уже потом стрелял вообще практически, не знаю, в букву ЗЮ. Лежа на спине практически. Но если это заснято, все это будет шикарно. Вот такая вот у нас получилась охота. Там что всем спасибо за внимание и до новых встреч.
Пока.